Ну, очень прикольно, что это дерево рухнуло. Но с других стрёмных очень много. И оно, конечно, очень впечатляет, капитально впечатляет. Потому что оно, конечно, мощное, не гнилое. Очень такое красивое было. Но старое. Из всего дома один человек вышел разгребаться. У нас как-то все привыкли, как с прислугой, чтобы им помогали, что понятия стихии нету. Что зимой, что летом. Вот. Но ветер был приемлемый, чтобы, чего оно решило рухнуть. У нас других, конечно, по факту очень много, которые просто очень стрёмные. Так вот. Да. Вообще просто полкоморья. Сериал про Лешего снимать можно на таких корнях. И не только. Баба-Яга. Стопа. Впечатляет. Страшненько, конечно, кто тут с этой стороны живет. Ну, с моей просто. Как бы был неприятный ветер, но я не думал, что у меня во дворе что-то грохнет. Так, именно так. Ни ветка, ни полдерева. Ой, бабушка стала помогать. К сожалению, я пас в этом деле по техническим причинам.